Установили уже на СТО подъемник. Уже идут работы. Небольшие доделки машин. У машины был подогнутый выхлоп. Выровняли, повесили резиночки. Плюс трубу при ударе чуть сдвинуло. Вот есть косячки. Тут вот такой кронштейн висит. Он ровный. Сейчас ставим, поставим. Будет все хорошо. Так что уже более тщательно можем обслуживать машины уже у себя на СТО. Делать ходовки и все остальное.